Добрый день, дорогие друзья, меня зовут Анатолий. Вместе с вами сегодня вновь хотел бы провести занятие по йоге. И тема пусть будет у нас сегодня – это вера. Прежде всего, давайте настроимся на занятия. Поставьте ноги на ноги, сложите а закройте глаза и представьте человека, которому трудно перейти через дорогу. У него не хватает веры, он боится, и страх его основан на том, что его могут сбить машины. Вера духовное состояние человека. Сделайте глубокий вдох, плавный выдох, откройте глаза, встряхните ноги. руки, и мы начинаем первое наше упражнение, упражнение на равновесие. Поднимаем обе руки вверх в стороны, левую руку отходим в сторону и держимся в этом положении примерно 10 секунд. Сгибаем ногу за середину колени. мы берем наши руки и удерживаем это положение. Приседаем и пальцами рук опираемся на Левую ногу выпрямляем в сторону и удерживаем ее при поднятом состоянии. Левую руку выпрямляем в сторону. Мы стараемся сохранить это весе Возвращаем нашу ногу, мягко руку. Теперь руки заводим за спину и встаем. В наклоне поднимаем обе руки вверх и удерживаем Дышим спокойно. И теперь поднимаемся. Руки складываем вместе. Закрываем глаза и вновь вверх. Это духовное состояние человека. Это мир, покой с самим собой, с природой, с животными, с людьми. И самое главное, это правильное взаимоотношение с Богом. Это пища в духовном мире, без которой невозможно человеку жить. И вера бывает разная. Вера бывает в материальные предметы, а бывает в живого Бога. Глубокий вдох, плавный выдох, опускаем наши руки, ноги и стоять. Теперь мы опускаемся на наши кубики, садимся на кубики. И в этом положении опираемся руками за спиной, приподнимаем туловище Оба колена примерно до угла 45 градусов. Не опуская наших ног, выпрямляем руки в стороны и сохраняем равновесие. На перемазываем нашу ногу и берем стопу в ладони руки Ладно, опускаясь, садимся складываем ладони и упражнение для наших глаз смотрим вперед смотрим на кончик носа выпрямляем глаза и мягко наклоняем Теперь, закрыть глаза, помассируйте всю поверхность глаз указательными пальцами И теперь, руки опустив, мы встаем с колен, ставим правую ногу перед собой, опираясь ладонями, выпрямляем левую ногу и поднимаем обе руки вверх в сторону. Держимся в этом положении в легкой усталости. И затем выпрямляем ногу, плавно соединяем руки, ноги и, закрыв глаза, представляем человека, который верит в день, во власть. И испытания в его жизни они будут проходить именно на это. Он будет разочаровываться. Бог будет испытывать его сердце, его разум душу на то, что он поставил высоко. убедиться в том, что ни власть, деньги не, не являются самым главным жизни и придут разочарования. Глубокий вдох, главный выдох, открываем глаза и встряхиваем наши ноги, и теперь продолжаем наш комплекс. Ноги поднимаем, обе вверх, в стороны. Теперь нашу противоположную ногу мы выпрямляем в сторону, держим. сгибаем ногу, за середину голени выберем берем а теперь еще закройте глаза и постарайтесь сохранить 5 секунд равновесие в этом положении. Открываем, опускаем, плавно приседаем и вновь пальцами оперевшись, противоположную ногу выпрямляем и удерживаем ее на весу. Здоровый сустав тазобедренный, это значит боли не выпрямляем руку в сторону. И теперь мягко возвращаем ногу руку, отдохнуть. Опускаемся на наши колени. Двумя пальцами берем очень ушей, массируем хорошенько их теперь пять раз надавливаем на отверстия с силой, и при этом у вас не должно возникать боли. Хорошо. И теперь вновь. мы опираемся на ладони рук, поднимаем левую ногу назад и левую руку вперед, сохраняем равновесие. Теперь мы сгибаем левую ногу вперед. Вверх, на переносицу пытаемся его увидеть. Теперь смотрим вниз, пытаемся увидеть наш подбородок. А теперь, закрыв глаза, делаем движение глазами горизонтально, зрачками глаз, право И глаза открываем. Руки ставим за головой, давим головой назад, напрягаем мышцы шеи, хорошенько. И теперь расслабляем. Руками тянемся вперед, лбом касаемся пола и спину расслабляем. Опираемся на ладони, мягко выпрямляем наши ноги в коленях и удерживаем тело. перед собой, опираемся ладонями и правую ногу выпрямляем. Вновь поднимаем обе руки вверх в стороны, удерживаем равновесие. Упражнение это делаем до усталости. Затем опускаем наши руки, выпрямляем ногу и мы медленно плавно встаем. Соедините ладони, закройте глаза вверх которую невозможно украсть, приобрести обманным путем, она просится у Создателя Бога, и Бог дает ее, и потом Он укрепляет человека в этой вере. Вера в не случайность того, что он родился, мальчиком, девочкой в этой стране, не случайность тех испытаний, которые приходят в его жизнь, и Бог через веру хочет общаться с человеком хочет утверждать его, давать ему возможность брать руку Божью и идти по жизни. Вверх. Глубокий вдох, плавный выдох, открываем глаза и теперь руки ноги встряхи. Садимся на наш облик, выпрямляем обе ноги, Следующее упражнение у нас будут сидя. Мы приподнимаем обе ноги, держим. Правую руку выпрямляем в сторону. И опускаем. Левую руку выпрямляем в сторону. Опускаем. Опускаем на колени ноги, ноги. И теперь туловище приподнимаем, забратим в голову, держим. вновь садимся, слегка согнутые ноги, руками тянемся вперед, а теперь выпрямляем обе ноги. Расслабляем наши руки, спину, ноги. И теперь освобождаем руки. Вновь ставимся со спиной, ноги сгибаем, ставим их на ширину плеч и приподняв туловище, выпрямляем Левую ногу выпрямляем горизонтально. И возвращаем. Теперь правую ногу выпрямляем горизонтально. И вновь возвращаем. Мягко садимся, скрещиваем наши ноги и ставим наши руки предплечены на колени, вновь закрыв глаза, успокоив дыхание, вера, так необходимая для каждого человека, не дается каждому. Из девяти духовных даров вера, третий дар, это послание Коринфянам, говорится о духовных дарах восьмой главе. Вера. Вера в Иисуса Христа как Спасителя, который пролил свою кровь, чтобы освободить человека от проклятой смерти. Примирись с Богом Отцом через покаяние. Вера. Глубокий вдох. Плавный выдох. И мы открываем глаза. И на этом наше занятие мы завершаем. Будьте здоровы и благословенны. Всего вам хорошего.